Всем привет! Это видео будет о моих поняшах, которые вообще у меня есть, и с которыми я буду снимать различные клипы. Я расскажу кратко о них, ну или точнее они сами о себе расскажут, что им там нравится, и имена, и чтобы вы, в принципе, о них знали. И еще у меня в команде, у меня всего один пацан. Не смотрите, правда, на это, потому что, ну, как бы я только успела девочек придумать, пацанов еще не успела придумать. Так что удачи! Сейчас я вам кратко все о всех моих персонажах расскажу. Александр назван в честь моего одноклассника. Всем привет, меня зовут Александр, я парень Полины, это Нос. И о себе немножечко поподробнее. Я очень сильный, у меня хороший юмор. И я вообще красавчик такой, смотрите на меня, я красавчик вообще, вот да, я такой красивый, вот да, вот я такой. Это все, что вам нужно пока обо мне знать. Все, я красавчик, а красавчики все не рассказывают. До свидания, всего, смотрите. Всем привет, я Карина, и я буду часто сниматься в клипах, так как я считаюсь одной из лучших подруг Полины, и я буду вы будете меня часто видеть в клипах. Мне 14 лет, я серого цвета, я не демон, я не ангел, я просто пони на цвет, не обращайте, просто такие вкусы. Я очень люблю стиль и все такие понты. Так что коротко о себе я могу рассказать пока только так. А так больше ничего вам знать пока не нужно. Пока. Ники очень нежная пони, верит очень сильно в любовь. Всем привет, меня зовут Ники, и я верю в счастье, в любовь и во все такие дела, поэтому я надеюсь, что каждый человек найдет свой путь. Я верю в Бога и во все такое. Хочу, чтобы все время у всех людей все было хорошо. Всем удачи и всем пока. Пока ничего о себе больше рассказать я не могу. Это как бы с моей подруги, но она разрешила мне с ней снимать клипы. Я оставлю ссылку на нее в описании. У нее тоже есть свой канал. Этот персонаж злой, и с ними я буду в основном снимать только вот, да, типа ад, демон и вся такая прочая штукенция. Ну да, и как вы уже все поняли, ее зовут Кира. Все, всем удачи, всем пока. На этом видео заканчивается.